насчет сопротивления давлению. А что это такое, блядь? 24, что такое? Что ты там сказал вообще? Я все четко повторял. Это заебало тебя. Так, один-два. Ну, как-то. Раз, два, три, шесть. Ходи на пиздец. Ты еще Три-пять. Ходи. Можно? Спасибо. Так, ну що, здоровенькі були, здоровенькі будемо. Друзі, день 42. Зараз я немножко куплю кофе, підмикну Укренерго і пішло, поїхало, блядь. Прості, Господи, прості Господи. Да, ребята. На улице пахнет дождем, как и у меня на душе. У меня есть для вас две темы для разговора. Первая тема, сейчас я ее вспомню, 4 пять. Первая тема, 6 это про то, что семь, восемь. Я себе начал даже представлять, а вдруг я когда-нибудь Смог бы сняться даже 10 с Анной для Армас. Или побыть любовником Анджелины Джоли 12. И представляете, смог бы вместе посниматься и принять опыт 14 от таких мировых звезд. Вторая тема 16, это то, что. Знаете, вот это вся фигня по поводу того, что окружение 20. По поводу того, что окружение, отражение, твое окружение, это твое окружение. Твое окружение это твое отражение. Вот эта вся тема, знаете. Я заметил, что если ты глупый, то окружение не сделает тебя умным, ты просто будешь в окружении глупых. Если ты глупый, который хочет стать умнее и казаться умнее, то ты будешь просто в окружении глупых, которые хотят казаться умнее. Интересная тема, но ну, это я так, буквально, в пару словах попросил. Ну, Итак, рекламная пауза, и сегодня мы рекламируем, как обычно, так, я не вижу, яйца. Сосиски. Ну и конечно же новиночка. Новина. Где она? вот, Это блин. Новиночка. булгурик Так, ну что, ребята. Время приключений. Я иду в магазин. Знаете, пока я иду в магазин, я вообще задумался о такой штуке. Я вообще... Так на самом деле не хотел этим всем заниматься. Так на самом деле тяжело это все дается. Понимаете? Ну тяжело. Я такой человек, мне тяжело открываться. И открываться, и открываться, мне все это тяжело. И на русском, и на украинском языке, не важно, мне просто тяжело открываться. А сейчас я так подумал, что это, наверное, единственный майданчик практически остался, где можно что-то сказать, все на душе, перед самим собой. Типа, мало перед кем осталось, мало обстоятельств, в которых можно это говорить. Такое вот, от, от нелюбви до единственной возможности. Интересная тема, конечно. Значит, дорогие друзья, я скупился. Сейчас покажу что приобретено значит как ни странно у меня закончилась дома соль да такое бывает соль заканчивается покупается новая помолотая я не вижу уже кирпичей новый этап в стране в человечество силь мелана кухонный. и дорогие друзья Нонсенс, просто это, это я не знаю, это просто я, когда увидел, у меня глаза чуть из орбит не вылетели, значит рассказываю, кто не знает, кто может быть пропустил. Существует линейка Моршинска, не газована, это важно, Моршинска не газована, с разными фруктовыми вкусами. Сейчас время заканчивается. В общем, я не договорил, договариваю, с разными э, вкусами есть с яблоком и с лимоном. С лимоном прям вообще мой фаворит, ребята. Но яблоко и лимон оба просто разваливают тебе рот. Разваливают твой вкусовой мир во рту. Я жил двумя этими осознаниями. И тут я в магазине наблюдаю новинку. Будем сейчас пробовать. Это ну, клубничка, полуныця, не а полунытя плюс сик. Будем пробовать. Мне самое интересно. Мне просто очень интересно. Сейчас открываем баса. И... О, залетает! Ляпа! Бля, это гениально! Ну это просто! Ну это просто гениально! Не назойно. не навязчиво! Легенько дает клубничкой, кислинка и, вод... и водичка. И водичка и водичка и все это настолько это вот как будто вот, как кристально чистая вода так и у нее просто так по стружечку так клубники ляпнули чисто для запаха и так все равно и вкусом так отдает так так, так миленько так так плавненько так муа, просто в общем это зачет это реально зачет я вам серьезно говорю я не выпендриваюсь ну бывает же знаете есть линейка вкусов и бывает типа какой-то вкус говно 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 и за один цепляешься один хороший Ребята, это уже третье попадание из трех. Это Моршинское просто. Третьим вкусом попадает из трех. Спасибо. Реально спасибо. И что я еще купил? Самое главное, что я вам забыл сказать. Угадайте, с трех раз начинается на пы, заканчивается на пицца. Ребята, это, это, конечно, может быть немножко не в тему, немножечко оно сейчас недоречно. Но, блядь, за 89 гривен. Ну, слушайте, ну 89 гривен, я повторю, я даже третий раз скажу, 89 гривен за пиццу. Ну, блин, давайте посмотрим, какая она. Я, конечно, знаю пиццу с ноуса, она чуть-чуть, скорее всего, не 500 грамм и очень маленькая. И тесто, ну, типа, ну, ну, все равно, ну, что я выпендриваюсь за 89 гривен сорта, ну, посмотри, какая красота. Блин, реально красивенько. Сейчас состав... Это я даю, блядь, как его, б, зелень такая, песта, песта, я, я сейчас почитаю состав. Что я вам очень хочу сказать? Ну, просто понимаете, может быть, немножко сейчас время не для пиц, не для торжеств, не для этой всей истории. Но, ребята, во-первых, это дома, во-вторых, это, ну, типа, по-скромному, 89 гривен. И в-третьих, ну, блин, ну, я не знаю, как у вас, типа, ну, Харьков, Львов, типа, Харьков, Львив. Это всем родом из бедности. У нас пиццу начинают есть в супермаркетах. Вы посмотрите, что в ресторанах сколько стоит. Ну, тут можно чуть-чуть. Да, я еще раз прошу прощения. Львів, львів, львів. львів. Е, состав. Пицца прима 500 грамм. Производство ноус. Площа слави. Е, тісто е, олія. Соус. Цибуля, кетчуп, майонез. Ковбаски. Власного копчення. ВК. ну я знаю, що ВК это власне копчення. Помідор. Сир. Моцарелла. Зелень. Б10, Ж20. Подожди. помидор. Блин, зелень. А что они просто зелень написали? Ну это такой специфический запах. Вот это, ребята, я не помню, как это называется. Кто меня смотрит? Если какой-то один человек вообще попадется, кто меня смотрит. Очень специфический запах. Вот эта зелененькая такая штучечка. Ну очень запах отдает. Ну как она Я просто не хочу сказать брынза, но брынза это сыр, блядь. И самый главный бонус. Бесплатный бонус. Сосед сам сделал вафельный тортик. Я вашу мать, я просто в шоке. Трясся твоей матери. Хай ему грейте, буде. Знаете что? Знаете, что? Когда-то у меня была история, в предыдущем ролике, что я купил два кусочка Наполеончика по скидке, мега скидка, больше 50%. Он сказал, что я хороший сосед, я оставлю ему второй кусочек, сам первый съел, я сам первый съел, второй ему оставил. Он день не ел, два не ел, он стал портиться, в итоге пришлось съесть мне. Я этого не хотел, пришлось. И теперь он сам делает. Ну, правда, я не как мой сосед, я хороший сосед, я уже два кусочка его торта сожрал. Так что, вот это день. И если он будет злиться, что я уже съел два куска, я ему скажу, ведь соль-то в нашу хату купил я. Иди! Пам-парам-парам, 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 Так, ребята, возможно, на предыдущем фрагменте была очень громко слышна музыка, и поэтому вы не слышали, что я говорил. Так вот, я говорил, что капец какое событие произошло, неминуемого масштаба. Э -э, меня заподозрили в том, что я что-то употребляю. Не, конечно, знаешь, что я... Ну, в принципе, у меня есть такое допущение, что я как бы не сильно социально адаптирующий человек, скажем так, но это от слова сопротивление. То есть я не, не сильно как бы к этому стремлюсь, нежели от слова приговор, что типа все. Из-за этого, из-за того, что я социально, типа, неадаптируемый человек, у меня немножко, может, будет, скажем так, поведение, типа, ну я не привык среди людей, как бы, ну, мне неловко, я не готов, я типа, то есть все время не готов к тому же находиться среди людей. А я работаю в очень людном месте. Поэтому у меня с ними такое, типа, ну, не страшно, типа, я все время, ну, не то, чтобы дергаюсь, ну, типа, я резко, как бы, реагирую, когда меня там зовут или что-то там будет. Тем более, если кричат или что-то типа такого. Но жизнерадостность и блеск в глазах, типа, заменять на то, что я, возможно, что-то употребляю, это интересно, конечно. Так, ладно, это что, болтовня. У меня для вас очень важная новость. Мы идем покупать телячий язык. Я его буду готовить. Идем в магазин. Сука, я посмотрел этот язык готовить два часа. Надо, короче, ребята, ускоряться. Слушайте, реально кишеня Вылыка. Пизда. Нема языка. Такая Кишиня-Вылыка, блять, языка нету. Да, да. Нет, так мало того, что в кишене тут еще на рынке ни хера нет вообще. Вообще мясо, магазина с мясом нету на рынке. Ладно, до лучших времен язык оставим. ребята, чтоб вы знали, как же после работы в падлу. Вообще все в Как же в Какой турник. Ну сейчас бы сериальчик позырить какой-нибудь. Ну как же в Ну какой турник вообще. Ой, ребята. <рогротка> Кроватка такая мягкая, блин, а этот. Такая удобная. Так хорошо лежать. После 9 часов стояния, блин. Ну какой турник? Ну какие отжимания? Ё-моё! Дорогой мой союз областей Украины, начинается <пачка> справжня, справжня работа Йова. Так, ну сейчас я пока еще чуть-чуть разминаюсь, я вам типа еще одну темку закину, типа, я тоже так не могу, типа, здравствуйте, капучино. Я мне, типа ну если как бы... Ну, можете просто капучино. Так, ну что товариство украинцев. Я по потягивался. Я поотжимался. Я покачал первый эсик. Показывать я этого специально не стал, потому что я это все делаю не для того, чтобы показывать, а для того, чтобы об этом говорить. И хвастаться на словах. Очень плохие результаты. Очень... Блять, отжимания еще ну куда не шло. Это, скажи, я скажу, подтягивания ненавижу подтягивания просто, ну, как бы всю жизнь их ненавидел. А я еще и подтягивался после отжиманий, то есть вы сами понимаете, там это были не подтягивания, это было продолжение каких-то отжиманий на турнике. Ну и пресс у меня так руки соскальзывали, так постоянно соскальзывали руки. Я еле-еле я сделал 6 раз, опустился, опять подпрыгнул, опять доделал, блин, какой-то бред. Но почувствовал, спину почувствовал, первый эсик пошел. Так, ну все, я снова в кровати, я позанимался. Теперь можно и пожить. А знаете, как мы будем жить? Мы будем спать! Так, ребята, история с телячьим языком не закончилась. Я еще найду его. Так, ребята, у меня, короче, такой график какой-то сильный, что я даже погулять вообще не тоже не успеваю. Ну не могу, ну блин, ну не успеваю. Ну бля, даже вот сейчас я гуляю только потому, что я был у друга, и я не могу сейчас попасть на метро, и я иду с вокзальной до арсенальной пешком. Ну это так, типа, между строк. А фишка вот в чем. Я же говорил про телячий язык, я его нашел. Я его нашел. Ультрамаркер. Очень хорошая тема. Но фишка в том... Что он пиздец дорогой, он дорогущий, 400 гривен, 370 за килограмм. Она говорит резать нельзя, я говорю дайте 200 грамм, она говорит нельзя, я говорю ну как это, свинину можно, она говорит нельзя. И короче, следующий вариант это ну я пойду на рынок, я не знаю. Так, друзья, не знаю, не видно, но слышно, понимаете, да? Извините, пожалуйста. Э, смотрите, заканчивается, получается уже 46-й день беспрерывного работа, працювания. Я думаю, пятидневочку, вот сейчас была пятидневочка, хорошо будет закончить бегом. Сейчас я пойду немножко возьму Укрэнерго и потом уже сами на связку. Так, друзья, этот бег отменяется. Так склалися обставины. Короче, довелося трошки іншим спортом заниматься. Сейчас крукую до домцу. Надо что-то еще с языком телячим решить. И, кстати, у меня для вас новость. Скорее всего, я сдаю телефон на ремонт. И мы с вами, может, неделю не увидимся. Не, ну вам-то пофиг, это же будет видео уже просто класс-класс смонтировано. Я скажу привет, друзья. Вот неделя и прошла. дорогие соотечественники, завтра уже 50-й день беспрерывного челленджа, марафона, работа просевания. Ребята, новостей мало, ощущений много, перемен хватает. Я в сам в шоке, честно говоря, не ожидал, что этот челлендж вызовет такие кардинальные мысли, повороты. Так что будем думать. Что, с языком телячим еще история не закончилась. Она будет в поиске. Раз. Два, мне надо все-таки сдать телефон на ремонт и возвращаться к спорту. Что еще сказать?